Коротенькое видео с предысторией. Еду, значит, по дороге, нажимаю тормоз, начинается стук такой, тун-тун-тун-тун-тун. В общем, посмотрел по колесу, постучал, посчитал, ничего не шаталось. Сейчас думаю, доеду, да, сниму. И стук потом пропал, пару дней опять езжу, все нормально. Сегодня опять ехал, опять стук. Думаю, ну все, надо колесо скидывать. Скинул колесо, залез сюда, смотрю, начинаю все шевелить, болтать. И вот здесь вот, где стоят колодки, нету болта. До меня кто-то, видимо, его там контргайка должна была быть, ну или шайба. Ее нету. Надо ставить. Теперь только еще болт надо найти.